Здравствуйте, доктор. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас очередной вопрос про кашель. Итак, в течение дня у нас все в порядке, но стоит вечером прилечь, как ребенок начинает постоянно кашлять. Девочке 6 лет. Объясните, что с нами происходит. Итак, фактически тема нашей сегодняшней встречи – кашель в горизонтальном положении. Вот это интересно. Я записываю. Жалоба, очень распространенная. Вот многие об этом говорят. Прыгаем, скачем, все нормально. Стоит лечь в кровать для ночного сна. Непрерывный кашель. Мучается ребенок ужасно. Для начала, самая частая причина подобной ситуации. Причина эта называется словом «задний ринит». Переводим на русский язык. Ринит – воспаление слизистой оболочки носа. Задний ринит – воспаление задних отделов. То есть у ребенка вроде как насморк. Образуется большое количество слизи. Но слизь эта течет не вперед, а как бы назад, стекает по задней стенке глотки. Ну да. Я записываю. Когда ребенок находится в вертикальном положении, то он, разумеется, эту слизь с легкостью глотает, и она никак себя не проявляет. Но стоит ему принять горизонтальное положение, слизь накапливается в глотке и раздражает ее и вызывает кашель. А что же делать? В любом случае, для начала надо поставить диагноз. Слово «задний ринит» говорит о том месте, в котором имеется воспалительный процесс. Но никакого ответа на вопрос, что есть причина этого воспалительного процесса, этот диагноз не дает. А причина может быть вирусная инфекция, но тогда должны быть какие-то общие симптомы, а также аллергия или раздражение задних отделов носа пылью, какими-то веществами в воздухе. В любом случае, начать лечение следует с того, чтобы увлажнить, проветрить комнату, как можно больше гулять и промывать носовые ходы солевыми растворами. Завтра начнем. А непосредственно перед сном увлажнить, проветрить комнату и взять дополнительную подушку, но положить ее не под голову, а под матрац, чтобы приподнять головной конец кровати. Это намного облегчит глотание ребенка во время сна. Как все просто. В общем, в любом случае, кашель в горизонтальном положении требует 3 действий. Действие первое – приподнять головной конец. Действие второе – промывать слизистые оболочки носа солевыми растворами. Действие третье – чистый, прохладный, влажный воздух в спальне. И самое главное – найти все-таки доктора, который поставит диагноз и поможет вам разобраться, что это вы кашляете по ночам. Удачи вам, разбирайтесь. Всего доброго. Не болейте, не шмыгайте носами. Все будет хорошо. Спасибо, доктор.